Беззаботный солнечный день, в который так и хочется насладиться природой, общением со своими друзьями и просто отдохнуть на свежем воздухе. Но при этом важно оставаться осторожным, ведь иногда безопасность может стать серьезным испытанием. Костер, который должен был принести удовольствие и тепло, может стать реальным источником опасности. В нашем мире есть настоящие герои. Они сражаются с огнем, рискуя своей жизнью, чтобы спасти природу и жизни других людей. Но этого всего можно избежать, приняв всего лишь одно правильное решение. Помни, безопасность начинается с тебя.